Привет всем! Сегодня мы снимаем видеообзор Kinder Surprise Монстры и пираты. Итак, давайте посмотрим, что у нас тут. Открываем. Кладем. Итак. Ну-ка. Ух ты ж! У нас тут тигр. Давайте посмотрим. Смотрите, какие интересные картинки. А вот как правильно собирать его. Ну что, давайте соберем. Посмотрите, какой у нас красивый тигр получился. Добавим его, поставим. Посмотрите, какие тут у нас животные есть. Коала, панда, пантера. Надеюсь, они нам попадутся в следующем. Всем пока. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и комментируйте. Всем пока-пока!